Лучшее удобрение для ваших комнатных растений и огорода на подоконнике. Оно богато калием и магнием, которые необходимы для здоровья растений. Рецепт простой. Высушите 100 граммов основного ингредиента, измельчите, засыпьте в 3-литровую банку, залейте кипятком и настаивайте 24 часа. Разбавьте 100 мл настоя в литре воды и поливайте. Главный ингредиент, который делает это удобрение таким эффективным, это банановая кожура. Просто и невероятно полезно для ваших растений. А вот и